I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I'm gonna hate this, I'll go show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts, over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I've never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams into modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I wanna hate this, I'll always show up. Добрый вечер, друзья. Да, вот что-то не весело у нас все начинается. Опять же, эти лагания у нас пошли. Ну и Ястребы, Уральск, Стрижи, Алматы у нас сейчас встретятся друг с другом. И, соответственно, ждем и стартовое вбрасывание. Так, ну что ж. Предпоследняя игра уже на этом туре. В целом в сезоне для команд Ястребы и Стрижи. Ну и вот, собственно, давайте начинать! Господин арбитр, ну-ка, водите шайбу в игру. Поехали, игра началась. Так, составы. Стрижи. Амир Айтбакиев, 15-33. Диана Белоусова. Полевые. Алижан Бахтаба, 7-8. Арнур Джанзаков, 13-й. Диамит Вараксин, номер 18. Тамерлан Жубанов. 21-й. Тамерлан Давлет Мирзаев. 29-й. Тимофей Тимофеев. 44-й. Эмир Инамжанов, 71-й Илья Дубовенко, 75-й Адилет Алдунгаров и 87-й номер Матвей Огневой. Инар Мамырбекович Утеев тренирует команду Стрижи. Так, ну и состав команды Ястреба. Кирилл Пигарев первый, 20-й Рамазан Шалабаев, что-то подвисло. Полевые Даниил Тимырбаев, 11-й Тимрали Алтай, 18-й Виктор Панькин. Номер 22, Денис Аничкин, 25-й, Дмитрий Польгов, 28-й, Максим Кравченко, Илья Журавлев, 33-й, Арсен Гашихов, 35-й номер, Богдан Синькевич, номер 37, Рунис Карасаев, номер 43, Владислав Польгов, 47-й, 50-й, Валерий Косых, 51-й, Кайсар Молдагалиев, 57-й, Лука Галаухов, 59-й, Гияр Давлет Яров, 62-й Артур Масилевич. Сейчас, кстати, Ястребы пробивались к воротам. 68-й Артем Пряхин.
71-й Рафис Ермеков, 73-й Платон Акимов, 77-й Давид Симагин, 81-й Богдан Штукатуров, 82-й Искандер Хариденов. Степан Олегович Лузенинов, главный тренер команды. И, собственно, вот сейчас, опять же, ястребы у нас вперед пробивались. Ну и помогает господину Лузенинову тренер Илья Александрович Сорокин. Так, ну что ж, вот здесь как раз-таки у нас, опять же, остановка в игре. Так, дальше. И вот сейчас переезжаем к воротам соперника. Так, вот здесь как раз-таки Пряхин у нас. Ну и Стрижи, да. Ну, тут сыграли-то всего ничего, пока 0-0. Ну и, в принципе, ястребы пока поактивнее смотрятся. Ну, по крайней мере, в том смысле, что чаще оказываются сейчас в зоне у Стрижей. Так, Кайба уже в зоне. Ну и передача вот здесь. Ястребы наброс. Так, подбор еще один. И Карасаев у нас на шайбе. Здорово вот здесь поработали. Так, шайба у нас отскочила к Стрижам. А вот здесь еще один подбор в центре. И как раз таки, да. Здесь ястребы первыми на шайбе. Да что ж такое-то, а? Вот, кстати, предыдущий матч нормально все у нас произошло. И вот тут опять к вечеру начинается. Так, продолжаем. Здесь борьба у нас уже ведется. И там как раз таки сейчас ястребы полны решимости. Большинство, конечно, это перевести в гол, потому что Матвей Огневой у нас в штрафном боксе. Но скоро уже появится, через 5 секунд. И в полных составах будут команды. Так, Стрижи здесь залетели. И вновь вот здесь вроде неплохой такой проход был. Так, отлично. А вот здесь подбор как раз таки за Инамджановым, но вот подъехал, подхватил, и вот, собственно, да, тут, конечно, можно было бы интересно. Так, Огневой, ястребы здесь потолкались и выводят уже шайбу подальше. Да, надо сказать, что тут вот действительно, опять же, отброшена она у нас. И подбор еще один, так, отлично. Ястребы здорово здесь подхватили. И вот здесь залетают вперед. И на сближение пытались выехать. Да, вот отброшена у нас как раз таки опять же шайба. Так, ястребы. Отлично. Уральцы вот здесь сейчас как раз таки удерживают шайбу. И... ну и вот, пожалуйста, выкатывают ее опять же. Стрижи отбиваются в этом случае. Так, и... дальше. Что по турнирным раскладам? Вот мы уже, в принципе, ястребов поздравляли. Команда уже обеспечила себе серебряные награды. А касательно Стрижей, то вот Иртыш, Стрижи и Горняк вот сейчас у них у всех есть шансы четвертое место занять. Иртыш вот в предыдущем матче уже выиграл. В принципе, оторвался на 3 очка уже от Стрижей. Но для этого Стрижам надо тоже побеждать и в целом, конечно, работать. Так, дальше. А вот здесь опять же подборчик. Так, отлично. Ага, здорово. Так, опять же подобор. И шайба в центре. Ну и 5 минут команду уже, в принципе, провели. Тут касательно того, что завтра у нас сезон закончится, и у ястребов тоже будет противостояние с алматинской командой Алма-Ата, то есть уже с чемпионом этого сезона нашей группы. И вот завтра это будет заключительная игра всего сезона. В 13:30 сойдутся ястребы и Алма-Ата. Ну а Стрижи завтра с утра в 9:00 сыграет с Актобе. Здесь арбитр игру останавливает. И все, дорогие друзья, на этом сезон у нас завтра закончится. А вот сейчас на синюю линию. Ну и пока выставляемся. Вот сейчас Иртыш выиграл у Актобе. Алма-Ата у Рахимжана 8-1. И вот Актобе, кстати, первую победу сегодня одержали, выиграв у Хумо. О, болельщики ястребов там зажигают. Ястребы, ястребы. Так. Да, периодически подлагивает. Да, вот как вечер, да, и вот мы такую тенденциозность уже, конечно, сообщаем. Вот начинаются небольшие такие лаги, а может быть и большие.
Тут уже, кстати, честь и хвала уральцам. Привезли уже роутер другой. И в целом там вот копаются, конечно, работают, стараются все улучшать. Так, далее. Но, видите, все-таки мобильный интернет, он нестабилен, увы. Так, вот здесь остановка в матче. Арбитр вновь дает свисток, и сейчас как раз такие удаления. Диомид Вараксин отправляется в штрафной бокс, а это значит, что вбрасывание у ворот Стрижей сейчас случится. Минута большинства есть у хозяев площадки. Тимурали Алтай. Сейчас на точке. И давайте смотреть. Так, бросили сразу игру на шайба. Там как раз таки подобрана сейчас уральцами. Аничин. В центру. Вот здесь неплохо подруливает. Передача налево. Валерий Косых шайба подхватывает. Так, ну и, кстати, подключается Симагин уже. Туда дальше передача последовала на Ермекова. Ну а тут уже Алижан Бахтыбай. Ястребы вернули себе шайбу с неудобной руки. Так, отлично. Диана там, конечно, тоже уже на исходной. Ну, то есть, как бы, в полной боевой готовности. Симагин к центру так пытался подъезжать. И вот здесь еще раз ястребы сохраняют шайбу в зоне. Опять же наброс там у нас последовал. Так, передача. Наброс издали. Диана добить пытались там, конечно, сейчас. Да. Вылетали. Ястребы опять же набрасывают. Ну что ж, вот здесь как раз таки Стрижи. Отлично. Симагин вновь вот так подгружал. Стрижи отбивается. Ну да, пока не хватает впереди какого-то взрывного момента для Стрижи. Но может быть сейчас Алижан Бахтыбай уже в зону вошел. Отлично. Так, и Дубовенко на подмогу. Ну что ж. Удаление. Удаление уже у хозяев. Да, я вот тут сейчас опять же анализирую, думаю, вот сейчас бы отдай на Дубовенко. И, в принципе, в теории, ну, видите, здесь Бахтыбая, уж простите за просторечие, срубили. Так, и как раз-таки вчетвером теперь хозяева остаются. А. И давайте вбрасывание посмотрим. Так, поехал меняться, как ребята, а вы же не в моем звене все. Так, все, отлично. Так, Стрижи-то уже в пятером, уже в полном составе. Диомид Вараксин-то уже в поле. И уральцы в меньшинстве. Журавлев набросил. Да, издали пытаются сейчас, конечно, набрасывать на ворота Дианы Белоусовой. Здесь еще один подбор. Отлично, подхватили сейчас Стрижи. Передача к центру. Здорово. Так, здесь подбор еще один. Ну что ж, вот здесь как раз-таки шайба у нас там отброшена. И Стрижи закатились таки в зону. Отличный проход сейчас. И с неудобной руки. Но вот, пожалуйста, Пигарев у нас здесь уже поучаствовал тоже в моменте. Так, ну что ж, это вбрасывание. Давайте будем смотреть сейчас. Как раз таки у ворот Ястребов оно в очередной раз случится. Арнур Джанзаков у нас подъезжает к точке. Так, вот здесь разыграли. Отлично. Аничкин. Здорово. Так, ну и опять же Стрижи вот здесь. Опять же Арнур. Алижан Бахтыбай и Бахтыбай у нас на шайбе. Так, ну вот, кстати, под него Жубанов открылся. Да, Тамерлан шайбу принимает. Возвращает Алижану и... Вот здесь наброс на пятак. Пытаются там, конечно, Пигарева огорчить. Дубовенко плюс Джанзаков. И в итоге у Стрижи опять же здесь отрабатывают. Так, Бахтыбай. И опасный момент. Дубовенко, Пигарев. Отлетела шайба Жубанов с кистей. Блокируют сейчас у нас ястребы. Да, наше птичье дерби, конечно, здесь пока еще голов нам не принесло. Отлично, вот здесь откатили. Ух ты, вот здесь неплохо увели. И как раз таки, да, шайба в центре. Но там Стрижи. Там Стрижи набрасывают. Вперед сейчас. Вот здесь отлично, опять же, подхват такой.
И идут вперед, идут. Ну-ка, и бросок можно. Ну, можно там, можно, но хороша Диана Белоусова. И вот в очередной раз вручает свою команду. Так, давайте теперь у ворот Дианы уже и вот шайбы посмотрим в правом кругу. Так, ну, такое ощущение, гол назревает, конечно. Причем непонятно, в какую сторону, потому что обе команды уже такие довольно хорошие атаки стали проводить. Стрижи вылетают. Ястребы отбились. Да, уже ровно половина у нас первого периода истекла. Так, отлично. Опять же, да, вот здесь выезжали. Борьба. Здесь как раз таки у линии. Ну и вот от борта там шайбу подбирают. Здесь как раз таки ястребы. Вновь вот это залет, отлично. Ястребы. Хорош, конечно, здесь сейчас. Так, ну и вот уводят, сейчас стрижи ее. Так, берет разгон, и вот уже, в принципе, неплохо катится. Сейчас у нас Алдунгаров, там Дубовенко на дальней, но и, собственно, Пигарев здесь уже, конечно, среагировал. Тимофеев, опять же, в сторону ворот ее перебросил, и вот здесь выход. Жубанов пристреливался. Так, отлично. Вот здесь передали направо. Ястребы в касание. Неплохо подобрали, подцепили. Летят стрижи вперед, летят. Так, и вот тут и Намжанов. Ну, вот сейчас водить было нельзя, да. Дождался, пока выйдет партнер. И, в принципе, сейчас Тимофеев немножко так через собственную зону для разгона. Тимофеев уже врывается в зону к ястребам. Эх, на самом интересном месте, опять же, картинка у нас начала подтормаживать. Так, Жубанов вновь у нас на шайбе. Передача налево. Вот здесь влетает. И отлично, кстати, Давлет Мирзаев там отрабатывал. Плюс еще Бахтбай. Тамерлан отдал на Лежана. И, в принципе, ястребы стараются прессинговать сейчас. Причем встречать стрижей в их же зоне. Но вот здесь в средней сейчас немножко так, опять же, подувязли. Продолжаем, опять же, подбор за ястребами. Так, стрижи, отлично. Проехались. Здесь, к центру. Подбор еще один. Так, ну и, пожалуйста, вот сейчас опять же стрижи. Ну, ух ты, как лихо. Удаление, конечно же. А это гол, да, показывает арбитр. Есть контакт. Есть контакт. И стрижи открывает счет у нас в матче. Ну, я не знаю, вот сейчас на повторе мы разглядим. Мне тут так картинка, конечно, тормозила. Ну, вот мы видим уже, как шайба в ворота влетела. Да, там до этого отложенный показал штраф арбитр, но и все-таки вколотили. Арнур Джанзаков, автор заброшенной шайбы. Ну и вот, открывает счет стрижи. Так, дальше. Вот здесь опять же ястребы. Отлично, летят вперед. И передача на Тимирли Алтай. Алтай на Валерия Косых. Вараксин там, конечно, тоже сейчас поехал встречать. И здесь подбор еще один. Так, стрижи подобрали. Вот хорошая передача, проникающая. И вот она, опять же, атака может получиться у Огневого. Матвей, но ястребы первыми. Но, правда, Матвей здесь до конца отработал. Протащил шайбу дальше. И более того, стрижи, смотрите, как здесь действительно пытается ястребам жизнь усложнить. Но вот ястребы быстренько в касание и уже в зоне у алматинца. Так, это Анищенко, капитан команды. Дальше вот здесь подбор еще один. Передача налево. Матвей Огневой. Здесь, да, арбитр остановит игру у нас сейчас.
Dear Friend оставил у нас первый комментарий под трансляцией. Добрый вечер, всем привет из Алматы. Юным хоккеистам хорошей игры, болею за Стрижей. А у нас сбрасывание. Арнур Джанзаков и Тимур Ли Алтай сейчас сойдутся в борьбе за эту шайбу. Так, Анищен у нас там ранее как раз таки неплохо действовал. Ну и Стрижи в меньшинстве сейчас, в меньшинстве. Четвером алматинцы. Алматинцы вперед, Стрижи вперед, Dear Friend. Я вот все стесняюсь спросить у Dear Friend, а как вас зовут, если это не секрет? Так, ну что ж, вот здесь у нас 6 минут как раз таки еще есть в первом периоде. Давайте вбрасывание посмотрим. Тимирали Алтай выиграл ту шайбу. Ястребы на синюю линию. Журавлев. И там что там? Диана. Диана на шайбе. Да, навал просто, конечно, там был сейчас мощный. Но у нас, кстати, сегодня еще одна игра. Горняк и Хумос играют. Это не заключительная игра сегодняшнего, а матч-дэй уже третьего, да? У нас еще матч впереди. Так, отлично. Вот здесь опять же подобрали шайбу. Передача налево. И арбитр опять же останавливает. Втроем уже тут, конечно. Посмотрите. На табло два удаления у Стрижей. Интересно. Почему-то. А по факту их четверо. Так, ну что ж. Сейчас еще раз сбрасывание посмотрим. Тимур Али Алтай у нас сейчас на точке. Так. Стрижи отбрасывают. Подборчик еще один. Польгов. Вновь вот здесь, кстати, Стрижи опять же отлично протащили шайбу. Подбор еще один. И Алижан Бахтыбай. Серьезно? Так в описании так написано? Сейчас я проверю. Это, видимо, опечатка. Вот вы очень внимательны. Да, это действительно опечатка. Сейчас попытаемся, можно интересно исправить параллельно, когда игра идет. Вот, кстати, узнаем. Нет, это, конечно же, алматинская команда. Это, видимо... Так, ну, вроде исправили. Проверьте, пожалуйста. Так, далее. Вот здесь, кстати, опять же, Польгов. Шайба откатилась. Ну и вот еще раз. Ну и наброс. Так, Диана Белоусова. Перехват. Продолжаем. Так, у нас вновь вот здесь подбор. Как раз таки, да, Стрижи отбрасывают ее. Ну и вот алматинцы полетели вперед. А вот здесь подхват шайбы. Ну и вот вновь отброшена у нас шайба. И опять же, вот мы видим Стрижи. Пока у нас 0-1, да, скромненько. Продолжаем. Ну и вот здесь откатываются, да, Стрижи подобрали у нас шайбу. Так, и уральцы, уральцы. Отлично, там Панкин, конечно, пытался проскочить. Вновь у нас отброшена она у нас. Так, опять же, вперед перебрасывали. Здорово. Вновь у нас как раз-таки откатилась шайба. Ну
вновь. Так. Ну и вот здесь отброшена у нас шайба. Отлично. Так, опять же подборчик. Да, 3 минуты еще в этом периоде. Уральцы здесь работают. Ох, опасно было весьма. Ну и, вот, кстати, стрижи, да, вот сейчас откатили шайбу. Так, ястребы, ястребы, так развернулись. Хотя вот Дубовенко там, конечно, прессингует. Так. Нам нужна сегодня победа. Ну и отлично. Так, подбор. Здорово. Ну и, соответственно, та пересменка у нас. Еще 2 минуты 20 секунд есть. Сейчас как раз таки у нас отправляется Илья Дубовенко в штрафной бокс. Так, Тимирали Алтай у нас на точке. Вновь вот здесь как раз таки отброшена шайба. Так, здорово. Ястребы. Ну вот уводят шайбу у нас. И вновь подбор еще один. Отлично. Вот здесь хороший проход. Аничкин, Аничкин. Ну и наброс, пальго. Здорово как раз. Сейчас отброшена у нас шайба. Так. Продолжаем. Подбирает стрижи. Да, 1,5 минуты остается у нас еще до сирены. Но впереди-то еще вторая часть матча. Здесь Косых пытался пробиться. Так, стрижи в полном составе. Ну и хорошо, сейчас полегче будет алматинцев. А ястребы здесь прям действительно так молниеносно, конечно, пытались зону удержать. Дальше. Вот здесь как раз таки подхват. Да, здорово. Так, вот как раз таки стрижи вот здесь пролетают. И опасно. Да, вот сейчас были близки. Продолжаем. Ух ты, как опасно там тоже было. Да, хорош такое, хорошая такая концовочка у нас в матче. Ну и Пигарев возвращает шайбу арбитру. Сейчас у нас будет продолжение. Поехали. Вот здесь отброшена у нас опять же шайба. Так, Бахтыбай у нас. Вот, отлично, выпад. Ну и, собственно, все, друзья. У нас первый период окончен. Пока 0-1, стрижи впереди. Ждем вторую часть матча.
Так, ну что ж, второй период. У нас пока 0-1, стрижи впереди. Ну что ж. Ух ты, еще и зависания у нас пошли опять же. Так, ну будем надеяться, что второй период мы посмотрим нормально. Вот пока 0-1. Так, ну что ж, одну единственную шайбу мы увидели. И надо сказать, что игра была довольно динамичной. Обе команды смотрелись довольно лихо. Сейчас продолжаем. Так, игра у нас началась, и вот как раз таки картинка наладилась. Ну и набрасывание у ворот стрижей. Сейчас команда выставляется, и вот опять же лагает. Опять же лагает, увы. Так, ну что ж. Поехали. Ну и вот здесь Алтай, ну-ка, сейчас может быть Тимрали, вот выход к центру. Так, ну и бросок издали, блокируют здесь стрижи, да что ж такое-то. Да уж, да уж. На самом интересном месте. Отлично. Опять же, вот здесь как раз Пигарев у нас на выходе. Так, ну что ж, вот здесь как раз таки. Сейчас еще одно вбрасываем. Только теперь уже у ворот стрижей. Так разменно, конечно, у нас они случаются. Арнур Джанзаков у нас подъезжает к точке. Ну, поехали. Так, Бахтубай сразу попытался набросить. Здесь Давлет Мирзаев, Тамерлан. Да, и вот у нас опять же эти круги на полях. Наброс, там выше ворот шайба полетела. И вот здесь можно закатить. Нет, отлетела шайба. Мы тут слайд-шоу смотрим, поэтому уже так по крупицам, конечно, в игру всматриваемся. Далее. Отлично. Здесь отбрасывает таки снаряд сейчас. И, соответственно, вот здесь подбор за ястребами. Да, активно там, конечно, работают сейчас. Активно. Стрижи. Здорово. Вот здесь подхват шайбы. Так, Джанзаков. Ну и вот опять же у нас повисла картинка. Так, ну что ж, вроде бы опять же наладилось все. Да, вот не получается, да, так плавно игру посмотреть, полностью в нее погрузиться. Ну и вот вновь вылетает. Кайба у нас там в средней зоне. Туда сейчас как раз таки... Нет, она уже в зоне у стрижей. Тут Жубанов у нас. Стрижи, конечно, прессингуют. Чуточку правее так пытались, конечно, сейчас уйти. И огородами там пройтись к воротам. Ну вот, кстати, к центру отлично. Подключает Алдунгарова. И наброс издали. Да, и Диана Белоусова уже на шайбе. Вот сейчас будет вбрасывание. Так, ну что ж, давайте посмотрим. Тимарали, Алтай, Эмир и Намжанов. Шайбу разыграли, здесь огневой уже, в принципе, тоже. Стрижи пытались, сейчас упитаются уже. Вперед убегать Тимофей, Тимофеев, Симагин его там настигнуть стараются. Тимофеев бросал по воротам, но вот шайба проскочила. Стрижи. Отлично, ястребы. Вновь она вот здесь отброшена. Ну и как раз таки, да, вот тут прокатываются далее.
Ух ты. Ну и наброс. Отлично. Да что ж такое-то. Так, у нас Анечкин там пытается вкатить. И опять же Денис, потеряв клюшку, но шайбу в итоге, кстати, отдал, нападал Тая. Тимурали там подхватил. Видите, даже коньками точная передача получилась. Стрижи здесь отбиваются и вновь вот здесь залетают вперед. Так, отлично. Хороший опять же вход в зону. Ох, да, бросочек случился. Так, ну что ж, вот здесь как раз таки откатывается у нас шайба Каничину. Денис на короткой дистанции друг с другом разыграли. Алтай еще левее. И ястребы уже в зону входят. Так, стрижи. О-ля-ля. Здесь чуть правее можно отдавать. Так, и тут Диана Белоусова. И сразу же, конечно... Ох ты, вкатили такие! Казалось бы, все, но нет. Ястребы сравнивают, что-то у нас в матче сравнивают. Ну, давайте посмотрим. Вот тут, казалось бы, все, сейчас шайба будет. Ну, вот выцарапали, да, буквально ее. И вот, в принципе, перебрасывают. Шайба в воротах, показывает арбитр. Тимурали Алтай. Ну и 1-1 у нас в матче. Да, для стрижей довольно обидная шайба сейчас случилась, а для ястребов очень важная. Тимурали Алтай сравнял счет сейчас у нас в матче. 1-1. О, диктор там, видите, как... Ну, понятно, хозяева играет. И здорово. Там тоже так немножко зажечь. Ястребы, передача налево. Так, здорово. И опять же ястребы у нас залетают в зону. Тут пытались пробиваться. Стрижи, конечно, остановили эти поползновения. Опять же передача налево. Бахтыбай. Вот здесь еще один подбор. Ну, здорово, вот здесь протаскивают. Так, стрижи. Вылетают как раз таки. Тут вот вперед набрасывать старались. Так, Диана, ну-ка, ну и что? Опять же здесь чуть проблем себе не нажили. Это гол, друзья. Да, вот что за курьезы у нас пошли. Что за курьезы, ястребы. Так, ну и вот он повтор сейчас как раз таки. И вот шайба в воротах, да, вот мы видим по жесту арбитра. 2-1, ястребы уже вырываются вперед. Вот это, конечно, да. Максим Кравченко у нас автор заброшенной шайбы. Да, 2-1, 6 минут уже сыграли команды. Поехали, продолжаем, да. Второй период для ястребов начался весьма-весьма удачно. Отлично. Так, вот здесь ястребы на шайбе, передача налево. Откатываем ее вперед. И ястребы у нас на шайбе. Здорово. Здесь как раз подбор еще. Отлично. Здесь подобрали. И ястребы на шайбе. Здорово. Продолжаем. Так, опять же, без лагов у нас все не обходится. И Намжанов. Отлично, но здесь ястребы на шайбе. Далее прокатываются вперед. И там у нас, кстати, летел там сейчас в зону-то Карасаев. Так, и вот опять же наброс. Ну вот опять же, да, вспоминается две пропущенные шайбы стрижей. И вот такие обе, да, курьезные. Почему? Потому что, казалось бы, вроде сейчас подтащат. Так, третья, да, она нет, опасно. Там вот у нас же, как обычно, мы уже не раз отмечали. Обидно то, что именно в самых интересных моментах начинает картинка тормозить. И там еще и болельщики очень активные, классные, конечно, в уральские. Так,
Показалось, что там, конечно, возможно, гол был. Ну нет, вот отлетела шайба. Так, Стрижам нужно впереди тоже наращивать темп, конечно. Ястребы-то понятно, уже на кураже, уже ведут в счете. И все хорошо вроде для них складывается. Анечкин здесь прокатывается. Вот видите, то, про что мы говорили. Вот летят к воротам, сразу картинка тормозит. А, далее. Вот здесь вылетает Джанзаков. Ну-ка, ну, давай-давай, Амид летит. Тут Пигарев у нас, тут Пигарев. Арнур Джанзаков у нас там как раз-таки отлично разгонялся. И там уже Пигарев перехватил шайбу. Здорово. Сейчас набрасывание. Такая динамика неплохая у нас весьма в матче получается. Ну вот решили тут произвести до конца смену. Так вот Платон Акимов мы видим появляется. И давайте смотрим вбрасывание. Так, разыграли уже шайбу. Вот здесь наброс. Так, ястребы. Отлично, вошли в зону. Набрасывают издали. Хорош. Так, дальше. Вот здесь опять же перехват. Ястребы. Здорово. И вот здесь залетают. Так, опять же Джанзаков. Ох ты, как Арнур здесь летел. Ну что, удаление, конечно. Масилевич хотя и показывал, да, я вроде бы как бы и не трогал, но нет, арбитр там рядышком находился. Ястребы теперь в меньшинстве остаются. Ну и для Стрижей надо вот сейчас тоже цепляться за эту возможность реализовать большинство. Так, сейчас у нас опять же Арнур Джанзаков сыграет на точке и Тимерли Алтай. Ему в соперники там встает. Так, ястребы. Симагин. Вот здесь отводит шайбу на ближний борт. Вот, кстати, уральцы в меньшинстве. Сейчас побежали вперед. В меньшинстве. Отлично. Анечкин прокатывает там. Как раз таки его уже встречают. Стрижи. И тот же Давлет Мирзаев хорош там был. А Джанзаков вот ее вперед перетаскивал. Так, Жубанов. Да, вот здесь два Тамерлана, конечно, в обороне отлично там справились. Алтай. Еще одно удаление. Да уж. Так, ну что ж, теперь вот уже два хоккеиста Ястребов оказывается в штрафном боксе. Ну что ж, формат 5 на 3 в пользу Стрижей этот формат, конечно же. Но, правда, недолго, потому что там... Скоро четвертый появится у Ястребов. Но в любом случае какое-то время на это есть. И Эмир сейчас на вбрасывание сыграет. Сейчас для Стрижей очень важно выиграть это вбрасывание. То они, собственно, и проделали. Алдунгаров! Ну, вот немножко торопится. Вот когда 5 на 3, немножко не так, мне кажется, надо действовать. Надо именно вот перекатывать. Да, раскатывать. Не торопитесь, Стрижи. Ну что сразу бросать-то? Вас же пятеро. Надо поиграть, лишнего разыграть. Я так считаю, по крайней мере, субъективно. Ну, вот видите, в итоге Стрижи сейчас догоночку к собственным воротам побежали. Да, мы тут немножко диванной аналитикой стали заниматься, что негоже, кстати говоря. Стрижи, опять же, перехват. Ястребы вот уже и вчетвером, и сразу же вылетает вперед. И бросок в пустые! Анечкин! Да, друзья, вот уже и... 3-1 у нас счет становится. Так, ну что ж, вот как раз-таки выкатился там со штрафного бокса, полетел вперед. Анечкина там уже все забыли. Вот как раз он спокойненько шайбу подобрал и в ворота шайбу отправляет. Вот так вот, друзья. Ну и что ж, половина второго периода, 3-1. Три шайбы в этом периоде Ястребы уже забросили. Так. Ну, кстати, Масилевич, да, на свой счет голевую записывает. И, соответственно, Анечкин свою очередную шайбу в этом туре забрас. Да и в этом сезоне в целом. Если по сезону, Анечкин у нас вообще неплохо забрасывал. Так, ну вот здесь опять же шайба отброшена.
Здорово. Ну, ждем мы, конечно, здорово. Ждем. Сидим, вечер коротаем в надежде, что картинка у нас сейчас наладится. О, все, наладилось. Ну, хорошо. Ну и вот здесь опять же у нас у ворот и ястребов, ну вот хоть картинка наладилась. Так, ну и сейчас откатывается у нас шайба. Там ястребы сейчас зажигают. Здесь откатывается. Вперед, стрижи! Анастасия Кучковская! Так, вот опять повисло у нас все. Да, друзья. Ну и вот сейчас у нас опять же висит картинка. Так, друзья, висим, висим мы, конечно. В ожидании, что все наладится. Ну вот, пока так. Пока так. Ну, надеюсь, что ненадолго, по крайней мере. Потому что игра-то идет. Вот мы видим, что 8 минут у нас еще остается. А вот здесь уже, вот, собственно, зависло все. Да, ну здесь как-то даже уже, ну вот прям надолго, да. А, вот видите, отключил трансляцию. Видимо, сейчас новую ссылку мы получим. Давайте дождемся. Так уже просто сегодня происходило. Мы тут уже приноровились к этому. И ждем новую ссылку. А пока такая ситуация. Давайте поговорим о том, что сегодня стрижи тоже ввели в счете с Алматой. И в целом, да, у стрижей, если анализировать их игру, вот много игр было в этом туре, когда действительно алматинцы неплохо начинали именно. И вот концовочка немножечко вот смазывается почему-то. Вот, кстати, в этом туре какая-то вот такая тенденция прослеживается. Ястребы сегодня довольно спокойно выиграли у РТШ, в принципе, ну как спокойно, конечно, соперник там тоже классный был, 3-0 вели, ну и вот могли в сухую победить, но в конце РТШ там забросил. И, как я уже выше говорил, завтра у нас заключительный день, и, соответственно, завтра у нас стрижи сразятся с Актобе. И, между прочим, будет хороший матч, я предполагаю, потому что Актобе боевая команда. Они сегодня первую победу в этом туре одержали. Так, ну, а у Ястребов завтра самая такая, наверное, принципиальная для себя игра с командой Алма-Ата. Это вот, как бы, по идее, должен был бы быть финал. Игра за первое место, но тут, как бы, мы уже опередили события, так как Алмата уже обеспечила себе победу, стрижи себе серебро обеспечили, Рахимжан бронзу. А вот для стрижей как раз-таки самая пора вот за четвертое место побороться. Там, правда, Иртыш вот в предыдущем матче, как мы говорили, выиграл и уже на 3 очка опережает. Сейчас еще Горняк выйдет, и если сейчас игра неудачно закончится для стрижей, а Горняк победит у Хумо, то еще и Горняк обойдет стрижей. Как бы вот, собственно, так, на 6-м месте будет перед заключительным днем команда в общей турнирной таблице. Далее. Так. Ну и ждем новую ссылку. Вот сейчас продолжаем ждать. Сейчас я напишу оператору, может быть. Ну, он как бы мне уже... Тут вот я вижу, он мне уже пишет, что сейчас будет ссылка новая. Так, ну что, друзья, время, что самое обидное, идет. У нас там было 8 минут, да, в том моменте, когда игра
прервалась. Да, вот все, ссылка прислали. Сейчас как раз таки мы ее быстренько вставим в трансляцию и продолжим просмотр нашего матча. Да, сейчас пару секунд буквально, потому что самому не терпится уже вновь в игру вернуться. Увеличиваем. Ну и все, друзья. Картинка вернулась. Так, табло, я думаю, сейчас тоже нам вернут. И... так, какая-то еще и пауза, да, в игре. Потому что мы видим вратаря Стрижей. Так, а, ну все. Там вот брасывание разыгрывали как раз-таки. И... сейчас бы разобраться, какой счет сейчас к этой минуте. Я думаю, мы где-то 2 минуты, наверное, не видели. В завтрашней игре желаю победы Актобем, пишет у нас Алуау Закпаева. Вот я и же говорю, будет интересная игра. Так, 4-1 уже, да, 4-1. Ястребы в меньшинстве, 6 минут играть. Да, мы 2 минуты пропустили сейчас в этой игре. И как раз таки Ястребы у нас опять же на шайбе. Подбор здесь еще один. Отлично. Вот здесь поборолись опять же. Успевает на шайбу Хариденов. Да, 4-1 уже к этой минуте. Стрижи. Отбросили ее опять же. Залетает. Так, отлично. Вот здесь. Арбитр показывает, поднимайся. Здорово. Ястребы. Подбор еще один. И вот Стрижи вновь на шайбе. Откатываемся, откатываемся. Ну и наброс издали. Ну и вот вновь вот здесь Алижан Бахтыбай. Ну-ка, что придумает? Там справа есть партнер открытый. Ну и Бахтыбай бросает. И Стрижи забросили шайбу. Вау! 4-2 счет у нас становится. 4-2. Так, ну что, смотрим повтор. Опять же, Бахтыбай здорово вот здесь залетел. И вот раз, а там уже Джамзаков на завершении. Отлично. Так. Не сдаются, парни, не сдаются, конечно же. Нам здесь повторы показывают сейчас. Ну давайте, пора уже игру смотреть. Вот. Сейчас счет, вот сейчас Луа спрашивает. Счет сейчас 4-2 в пользу команды Ястребы. Так, вот здесь бросочек в исполнении Рафиса Ермекова. Да, пропало что-то в трансляции у нас счет и время. Далее. Так, вот здесь опять же Джанзаков. Отлично. Ну и вот здесь Рафис Ермеков. Здесь на синей линии. Немножко подзастряли. Опять же вперед. Отрабатывают, отрабатывают там, конечно. Так, вот мы видим, что 4 минуты еще играть в этом периоде. 4-2 у нас на табло. Ястребы. Вот здесь вновь у нас уральцы протащили шайбу вперед. Ну и вновь. Ой-ой-ой-ой, опять у нас подвисает все. Да, дорогие друзья, ну вот как-то прям уж вообще. У нас сегодня тем более еще одна игра. Горняк с Хумо выйдут. Ну, там, может быть, здесь борьбу мы видим на этом слайд-шоу. И бросок Семагина! Отброшена у нас шайба. Так, вот здесь как раз-таки. Опять же, вперед залетаем. Топор. Так, вот Ястребы залетели. Передача. И бросать пытался у нас там Кравченко. Кравченко у нас сегодня, кстати, голом уже отличился. А здесь Алдунгаров направо на Огневого. Огневой, но Польгов у нас опережает. Первым на шайбе оказывается. Так. А, зависло, но мы видим, что 2.52. Ну, то есть 3 минуты нам еще смотреть в этот период. И счет, на самом деле, еще такой вполне отыгрываемый, но...
Ястребы показывают, что вот они намерены закончить сегодняшний день победой. Ой, здесь отброшена шайба у нас. Стрижи, сейчас удаление будет, еще отложенный штраф. Стрижи здесь вылетали. Да, удаление. Да, очень сильно висит у нас, конечно, картинка. Сейчас пересменка у нас будет. Так, ну и в штрафной бокс Семагин отправляется на одну минуту. Давид Семагин. И вот сейчас у нас будет вбрасывание. Поехали, Джанзаков. Вновь у нас на точке. И Тимирали Алтай. Ему противовес. Так, уральцы быстренько шайбу выбросили. Да что, смотрите, прям вообще сильно лагает. Так, опять же. Так, опять же. А Джанзаков тащит в зону. Протащил. И вот здесь еще передача на Бахтыбая. Но там Пигарев, в принципе, на опережение сыграл. Так, последние две минуты. Давайте вбрасывание будем смотреть сейчас. Да, все меньше и меньше времени у нас остается. Так, тайм-аут берет команда Стрижи. Ну что ж, сейчас вот и увидим, что такого изменится у нас после тайм-аута. Да, вот действительно, начинали Стрижи очень здорово этот матч, вели, но пока уступают. Две минуты у нас еще есть, 4-2 на табло. Да, вот вернулось, кстати, у нас счет и время. Ну, правда, время идет, а по факту там 2 минуты ровно еще играть. Так, ну все, тайм-аут у нас закончен. Сейчас как раз-таки вновь продолжим. Так, расставляемся сейчас у ворота Ястребов. Да, 2 минуты еще играть, дорогие друзья. Так, Кирилл Пигарев занимает место в воротах. Вернулся он на исходную. И Арнур Джанзаков против Тимирали Алтай. У нас здесь сошлись. Польгов шайбу подхватил. Далее. Здесь вылетают. И как раз таки вновь у нас здесь подбор в центре. Отлично. Набрасывать старались. Ну и, кстати, вот сейчас Стрижи видели, как пошли ва-банк. Сняли Диану Белоусову. Без вратаря сейчас играют. Ай, да, все-таки вернула шайба в зону к Стрижам. Там Алижан, конечно, ее вперед закидывал. И в пустые метят сейчас. Ну вот мимо шайба пролетает. Да. Ястребы еще и в полном составе теперь уже. Отлично, да, да. Так, арбитр здесь остановил вновь матч. Ну и вот сейчас нам вот показывают там пустые ворота. И вбрасывание мы увидим сейчас. Так, ну что, давайте, выставляйтесь. Вбрасывание посмотрим. Поехали, вбрасывали, разыграли уже, и тут вот, да, минута 15 у нас до завершения. Дубовенко, здорово вот здесь опять же. Вылетает сейчас вперед, и в пустые метят. Ну, там перехватывают Стрижи в собственной зоне, сразу же вперед ее перекатили. Так, первым Гашихов у нас на шайбе оказался. Чуточку левее. Еще один подбор. Стрижи в касание. Так, Пигарев оставляет ее в игре. Да, меньше минуты уже, меньше минуты. Так, Бараксин, Диамид, центро. Стрижи. Вновь вот здесь налево, на Бахтыбай. Алижан сейчас шайбой. Так, Тимофеев поехал туда, на ближнюю. И бросочек, Пигарев. Здорово.
Тайба здесь опять же отброшена. Стрельбы. Живет оставление. Так, вперед. Здесь залетает Джанзака. Ух ты, как! И! Ну вот, пожалуйста. Так, там уже 5 секунд у нас до завершения. Стрижи на шайбе. Да, ну и сирена финальная. Что ж, поздравляем команду Ястребы с победой. 4-2. Да, без камбэка сегодня тоже не обошлось. Уральцы набирают 12 очков в этом туре. И вот сейчас поднимаются на второе место, кстати говоря. У РТШ тоже 12, но... Бочная встреча сегодня, кстати говоря, выиграли как раз таки у нас хоккеисты Ястребов, поэтому у них второе место. Ну а Стрижи, да, я скажу вам, довольно обидное поражение, потому что опять же вели, опять же могли на большее рассчитывать. Ну вот, увы, увы, счет не в их пользу. Так что вот так вот. Я благодарю вас всех за внимание. Всем хорошего завершения дня. Пока-пока. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new song. You cannot save me, I don't need saving. It's everything I've been chasing. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I